Всем привет! Хотел заснять вот такой обогреватель у меня. Печка русская в помещении, где я развожу червей. А на самом деле это вот такая игрушка. Не то что игрушка. Это реально на самом деле обогреватель. Вот такой он обогреватель. Я сюда по размеру не умещаюсь. Придется как-то вот так показать. Вот я его на стенку повесил. И вот такая картинка. Вот тут даже проводок идет. И этот проводок у меня втыкается в розетку. Это у нас рыбка такая. И вот он греет, как батарея прям. Он тепленький такой. 65 градусов вроде было, по инструкции идет. Прям приятно так. Даже тут поблизости стою. Где-то полметра от картинки, от обогревателя. И мне уже чувствуется, что тепло. Наверху тепло, внизу у меня тут уже когда все равно прохладно. Внизу вот реально присел, очень холодно. А так обогреватель тоже, конечно, в принципе, удовольствие, скажем так, не дешевое, 1500 почти стоит. Но зато сейчас реально теплее стало. Если даже на термометр посмотреть. Сейчас видно будет, не видно. Он у меня не показывает, наверное. Сейчас где-то сейчас не покажет. Здесь вот красненько виднеется. Как вам показать-то, я не знаю. Ну, короче, у меня здесь сейчас 17 градусов показывает. У меня вспышка автоматическая включена, поэтому не показывает. Вот тут, кстати, я ящики сейчас тоже переселил мальков. Прям до потолка почти получилось. 13 ящиков. Тут еще вот этот ящик надо пересадить будет. Через 2-3 дня его буду пересаживать. И нижний вот этот ящик у меня тоже самый нижний будет пересаживать. Это у меня маточники 2 сидят. Вернее, этот у меня получается малек. Вот маточник. И вот маточник. Это я уже приготовил субстрат. Это тоже субстрат. Чтоб через 2-3 дня нижние ящики пересаживать. Это у меня тоже подросток, скажем, уже почти половозрелый, уже можно сказать. Недельки через 2, наверное, уже коконы начнет кидать первые. Ну, как-то так. Помещение у меня, как вы уже поняли, небольшое. 3,5 квадрата. Посчитал, но сюда влезает, если все битком сделать, ящиков 60 полезет. Кстати, вот эти у меня тоже, которые я начал проводить эксперимент, стоят. Это я отдельное видео потом засниму. И вот как-то так. Тут всякое барахло. Никогда свое помещение не показывала. Вот сейчас показываю. Кстати, я даже куртку снял. Потому что
Уже тепло чувствуется прям. Раньше было холодно, 11-12 градусов было. Сейчас уже 17 градусов. Тут уже с помещения выхожу. Уже прохладно. Тут у меня тоже стоят